Привет, друзья! Сегодня проплыл на опять на те же места, те, что было в прошлом видео. Но буду спускаться ниже. Попробую обловить новые места, трошки другие. Так что сейчас начну там, где были поимки. Пробью быстренько те места и по шерстью дальше поисках счастья. Так что будем посмотреть, что у нас все получится. В общем, друзья, <масшор: смаза> получилась фигня со звуком не почуете вы как я там выращал от радости я как крупно щука клюнула к сожалению но она реально была крупненькая ну 4 кило такие уже трофейчик я бы сказал бы для наших мест Ой, жалко что-то не включился микрофон долго я плавал ничего не снимал он не в сон стал, а выключился со временем. Ну, я же понадеюсь, что все включено. Ну, как бы и время не было там раздевляться, что включено, что нет. Так что так и получилось, короче. Что ни хрена я не снял. Ну, точнее, я снял, но звука не было. Ну и ладно. Видео есть, есть. Главное, что есть видео, чтобы побачить, как, как это вываживание хорошей щуки я брал руками, ну наверное на видео не, не видно было, как я брал именно четко рукой. Ну суть в том, что подсаку я не брал специально, как-то не сильно надеялся, думаю, если мелочь, то и так возьму. Ну и такую рыбку тоже взяли. Так что, наверное, буду закругляться уже. Ветер раздулся сумасшедший. Тягает туда-сюда. Короче, ладно. С вас лайк, подписка комментарий желательно любые какие вам хочется все до новых встреч пока